На этот раз мы отправились по Европе на машине. Мы посетим 12 стран, проедем 7500 километров. Будем немного напуганы птицами размером больше меня. Мы увидим потрясающие водопады, один из самых глубоких каньонов, заснеженные горы посреди лета, знаменитые пляжи. Нас не пустят в одну страну, и мы совершенно неожиданно влюбимся в другую. Будем исследовать удивительные места Европы, те, про которые раньше даже не слышали, и те, о которых мечтали с детства. Поехали с нами!